О, видите? Нам сигналят. Лямочку вниз тяните. Вот какие они бывают. Полный релакс. Костя, мы едем на море. Да, там такая железная дорога идет на что. Мне очень интересно, какая она. С Карпат приехали, теперь едем на море, да? Железная дорога. Да, вон она. Интересно узнать, куда она ведет. Мы под ней проехали. Я не знаю, куда она ведет. Южно. Ты уж соскучился за морем? Ты хочешь покупаться? Да, я Даже не тоже. знаю, вот там. Медуз? Медузы должны быть, потому что сезон медуз. А мы сейчас проверим. Приедем, посмотрим, есть медузы или нет. Мы за город едем. А что именно за город? Но мы не на городском пляже будем купаться, мы едем в сторону Николаева. На Коблево. О, Я поняла, я поняла. как Что это трясёт. за город? Везут коровку впереди. Или бычка. Зацвел. Зацвел. Сейчас вдоль лимана и на пляж. Ну что, лиман тоже теплый сейчас. Да. Так что, если хотите, можно покупаться в лимане, а потом на пляж отправиться. Вон сколько тут отдыхающих. Вон грязь, видишь, мажется все. Грязь? Потому А, что здесь вот люди маз. лежат, вот. Ага. Грязь прямо вот здесь. В доступности. Не надо даже в воду заходить. Все хотят оздоровиться. Ищут какой-то рецепт, чтобы помогло. В грязи тоже ж помогает. Тут главное что? Намазаться и на солнце стать, чтобы оно как бы прогрело. Что там в грязи, я знаю. Привет, привет, Костик. Костик машет. Привет, Костик. Там ничего не будет. Уже ехать надо Фура далеко. стоит. видишь. Ну там неизвестно, есть ли вход или нет. Можно заехать, 5-20 рублей заехать, потом посмотрим. Ну, поедем так. Потом пройдемся по бережку. Знаю, там море. Вечно мы находим какие-то места, да? Непопулярные. Вернее, популярные, но вход не с главного входа. Ну да, конечно. Можно путешествовать. Ну, вот там вот стоят какие-то машины. Да, И мы точно так же поставим и да. пройдемся просто пешочком вдоль берега. Можно. Машины стоят. Посмотрим, стоит. АМ. Мне нравится смотреть на номера. СА. Все приезжие. Ну да, тут перекрыто, нельзя проезжать. Вот эти Ну, собаки, наши Костя, что собаки. ты в прошлый раз с ними. Ой, Ну, в общем, будем выходить. Кто здесь шумит? Выходи. Выходи, иди за Привет. вещами. Так, приехали мы в какие-то кучери. Ну, там вон Коблево. Он с той стороны там пляж. А мы с этой стороны. Бери давай. А, подожди. А, вот же рюкзак мой. Все, идемте. Тут прямо, я смотрю, такие... вот Mitsubishi Lancer заезжает. Да, люди заезжают. Lancer. Lancer так станет? Все, мы идем вот так, да? Так пойдем или обойдем вот так? Обойдем. Заходить нельзя. Люди прямо вот спят здесь, наверное. Тут рыба сушится. Да? Зачем брали такой маленький? Не знаю. Ну, хоть что-то Может, поймать. кошкам? Да сами живут. Да. Запах тут такой натуральный. Да, запах моря. Запах моря. А натуральный, просто запах моря. Ой, тут они, смотри, как они тут сидят. Смотри, какая прямая. Креветки. Креветки? Кого перекрыли? А, шлюз опустили? Ну да, мы в прошлый раз, когда были, шлюз был открыт. А я думаю, что воды нет, да? Воды ж было много. Идем на пляж. Короче, закрыли нас. И снова я иду по Дерибасовской. В гостях хорошо, в Карпатах от дома лучше. Я обожаю этот запах. Обожаешь этот запах? Это запах Море. моря. Это вообще запах песка. Да, запах моря. Костя обожает этот запах. Ну там, конечно, сейчас я вам покажу. Там уже пляж Коблево на Николаевской стороне. Но мы не будем переходить этот мост легендарный. Мы будем со стороны Одессы. На одесской стороне отдыхать. Тут видите, что творится. Но мы легких путей не... Папа правильно пошел туда. Мы не ищем легких путей. Небо сегодня с тучами. Ну, ничего, почти
Народ, пошли купаться, да. Ой, у меня ж футбол. Там сейчас, наверное, волна, Костя, будет. Потом меня отнесет и такой. Не балуйся. А там вот прям взяйте какой-то... меня на руках. Да, на рукавнике мы взяли. Мы в ту сторону идем. Ой, что тут у нас что-то даже продают. Это просто правильно. Ага, всякие штучки продают. Реклама, да. Даже сувениры. Да. Можно купить фруктов. На тебе шляпу, иди. Сама одевай. Папа сейчас выберет место. А вот там дальше, смотри, сколько народа. Хвостик. Да. Забивай гол. Ну, это просто люди приехали, отдыхают. Забивай гол, давай. Смотрите, какое море сегодня. Папа нашел место, расстилает. Купили такую новую подстилочку, сейчас будем обкатывать. А здесь мало людей, а там дальше много. Сейчас я помогу, подожди. Все, расстелили. Все, будем сейчас раздеваться. Сейчас я пойду воду попробую сразу. Первое, что я делаю, это пробую воду. Что-то грязно. Какие-то бутылки валяются. О. Медузки, ребята. Медузки. Сейчас Костя расстроится. Он так не любит медуз. Вот она. Ой, а вода теплая. Как моча. Теплая такая. Баламутная. Ну, нормально. И возле нас на пляже мало людей. Вот это я люблю. Когда нету много людей. Думали чаек покормить. И сами хлеб съели. Вон ребята заходят в воду. Вода теплая, даже не надо привыкать. Развлекаловки приехали. Бананы. Ну там, ребят, видите, вон это колесо обозрения, на котором мы катались, Гоблево. Все близко здесь. Ехали мы где-то 40 минут от дома. И мы здесь. В сентябре, конечно, ой, жарко мне в шляпе. В сентябре намного лучше отдыхать. Вообще мало людей в сентябре. И вода теплая. Вообще красота. Из ноу-хау, ребята, вот посмотрите, видите, такие навесики сделаны. Тень. Как-то я в прошлом году их не наблюдала. Вот один навес. Там дальше второй. Вижу 4 навеса таких. Зеленых. Там стоят лавочки. Можно спрятаться от солнца. Такое укрытие. Зонтики. Такой пляж, знаете, без торговых особо точек. Не благоустроенный, но песок хороший. Нормально. Как везде на побережье у нас. Песочек, ракушки. Ну, вон есть, я вижу, разные бананы, плюшки. Развлекалка есть, короче. Море открытое, вода чистая, в принципе. Но то, что она вот такая вот непрозрачная сегодня, потому что это ветер с моря всегда поднимает песок со дна. Это нормально. Ничего здесь страшного нет. Видите, какой легкий морской бриз. Так, и по традиции считаем корабли на рейде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. 9. В зоне видимости только 9 судов. Костик взял с собой маску для ныряния. Но я думаю, что она ему не понадобится. Так, они меня там уже зовут. Я иду менять папу
Я иду сейчас буду с Костиком плавать. Ну как, тебе понравилось купаться? Теплая вода? Покататься на парусах. О, а я боюсь. Но я вижу, он на мотоцикле на водном его тащит. Вот запускают ребята еще одного смеливца. Ну как-то я что-то боюсь. Сейчас кто-то еще полетит. Инструктаж. Сейчас запустят товарища. Мне Сережа предлагает. Полетели тоже. Я говорю, не, я боюсь. О, понесся. Йохо. Не, наверное, это классно. Полетел. Костя ракушки нашел разные. Это две желтых, а вот это она коричневая. Типичные морские обитатели. Вот уже следующий полетел. Там прям очередь образовалась из желающих. А Костя носится там среди бурьянов. Мяч ищет. Видите, тут даже на пляже бурьян растет. Не сильная посещаемость этого пляжа. Короче, ребята, сижу и думаю, на каком же мы пляже находимся. Это не Коблево. Коблево у нас по левую сторону осталось. Вот там оно. Вот там. А это открыла Google карту, написано, что база отдыха Сириус какой-то. А там дальше база отдыха Чайка, Океан. Ну там где-то в кустах это база отдыха. А если идти по берегу туда дальше, там дойдем аж до Сычавки. Знаете, на чем пирожки подвезли? И сосиски в тесте. Для жениха и невесте. Жениху и невесте. Он так интересно рассказывает. Там уже очередь образовалась. Что-то я впервые такое вижу. Вот сервис какой здесь. Пирожки, сосиска в тесте. Народ потянулся. Вот так вот. Чего ходить порожняком по пляжу? Вон. Сидишь себе. О, видите? Нам сигналят. Класс. Я себе взяла со сливой. 35 гривен. Пацаны взяли себе сосиску в тесте. Но желающих море. Вкусно? Супер, да? Лежишь тут, загораешь, а сверху пролетают. Я тут на подстилочке лежу. Полный релакс. Вообще шикардос сегодня. Костик медузу нашел. Ты не боишься? Вах. Слушай, да она огромная. Да. Вот какие они бывают. Вот эти щупальцы, по-моему, жалят. Ай! Прям ко мне. Там Мёртвая. еще две маленькие. Можно мне попробовать? Ну потрогай только вот за это белое трогай. А потом, потому что здесь они щупальцы ядовитые. А лучше не трогай. А вон еще, ну это маленькие какие-то кракозябки. Вот это знатная, да? Такая большая. Чудо техники. Вот это да. Куда он полетел? На воду будет сейчас садиться. Уже будем собираться, ребята. Уже закат. Мальчики еще играют в футбол, но уже пора. Пора уже по домам. Сейчас соберу все вещи и будем отправляться. Кораблик плывет. Возвращается в родную гавань. Как он хоть называется, я не вижу, ребят.
Там пиратский флаг. Это вот. Кого-то тащит. Лямочку вниз тяните. Правую. Лямочку правой рукой. Давай. Не подведи нас. Пошел, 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 пошел. Давай, давай. Все. Молодца. Приземлился. Что я его не вижу. А, вот так. А видишь, на видео плохо видно. А так на самом деле закат очень красивый.